В рамках Года науки и технологий в России в историческом парке «Россия. Моя история» открылась мультимедийная выставка академической науки и технологии в Якутии, где представлены главные научные достижения якутских ученых. Отметим, что выставка будет каждый месяц обновляться и пройдет до конца года. Закрытие намечено на январь 2022 года. Мультимедийная выставка «Академическая наука и технологии в Якутии» была создана по инициативе исторического парка «Россия. Моя история» в содружестве с академическими научными учреждениями, а также предприятиями инновационно-технологической инфраструктуры Якутии. Вначале идет ФИЦ, который имеет очень много учреждений, но главное все-таки начинается вот отсюда. 18 век, уважаемые коллеги, поднимаемся. Ну и 1736 год, это год, когда после открытия, фактически реальные работы Российской Санкт-Петербургской академии наук прошло чуть больше 10 лет. И сразу же была организована экспедиция, которая прицепилась очень хорошо к... Как рассказал директор парка Дмитрий Соловьев, экспозиция была создана для того, чтобы ознакомить жителей Якутии с огромной историей научного освоения территории республики. Якутия – это центр развитой науки, мы об этом всегда говорим, сказал Дмитрий Соловьев. Здесь создана очень мощная база. Еще в 40-х годах 20 века открылся первый крупный якутский научный центр и до сих пор успешно работает. Сегодня мы, как музейное сообщество, хотели представить нашим посетителям те достижения и истории науки, которые есть, и через интерактивные средства и при помощи наших экскурсоводов рассказать какие-то интересные факты развития якутской науки. Ведь нашу науку представляет более 1000 кандидатов и свыше 500 докторов наук, которые работают в разных сферах деятельности, отметил директор парка Дмитрий Соловьев. На сегодня в 4 экспозициях представлена трехвековая работа ученых России и Якутии на территории республики. Доктор технических наук, член-корреспондент Российской академии наук, председатель Федерального исследовательского центра ЯНЦ «Саран» Михаил Лебедев отметил, что выставка будет обновляться каждый месяц на основе тех результатов и достижений, которые получили научные коллективы в те или иные годы. Хочется отметить, что экспозиция, развернутая якутского НИИ сельского хозяйства, запланирована на сентябрь и октябрь месяцы, поэтому каждое подразделение должно в течение вот этих летних месяцев подготовить интересные, занимательные экспонаты для широкого круга зрителей, от детей до взрослых. Который он реально работал во время обработки полевых материалов. Это ножки растут из Ленинградского университета. Кафедра, в которой он работал, это будут институты технического профиля, это будет в августе и сентябре, и в сентябре будет институт биологии, сельского хозяйства и космофизики. То есть у нас потихонечку будут они приходить, эта выставка будет стоять месяц с чем-то. И количественно крупным относится. Ну мы вот как могли постарались какие-то моменты показать. Ну, начинается у нас, конечно, с 1935 года, с фотографии Платона Алексеевича Ленты, Евдокии Кентьевны Коркиной. Это доктор филологических наук, директор нашего института, которая более 20 лет возглавляла наш институт. Есть документы историка, доктора исторических наук Федота Григорьевича Сафронова, диплом доктора наук, его мундштук, его документы. Здесь мы также выставили фотографию Николая Алексеевича. Уважаемые коллеги, друзья, мы сейчас находимся на открытии выставки, посвященной Году науки под названием «Академическая наука и технологии в Якутии».
И пока, конечно, у вас один стенд, и пока нету витрины, но вот сейчас мы находимся в витрине, и их довольно много, 7. Из них мы хотим вашему институту дать очень большое место, целых 2. Сейчас вот один из представлений имеет 2 стенда. Мы тоже хотим, чтобы вы не меньше. Ну и вот здесь такие есть интересные такие напольные так называемые витрины. Тоже можете какое-то количество заделать интересных экспонатов. Я думаю, наше сельское хозяйство, якутские крыльцозоны достойны, чтобы здесь были уникальные экспонаты. И не только исторические, но и конкретно, чтобы народ видел специфику генов, особенностей. Не только книги, но и такое, что можно потрогать. У вас есть микробные препараты, есть, собственно, организмы, картошка, наша якутская семенная, много чего интересного. Мы ждем вас на выставке. Этого общества не знали, кто был председателем филиала Якутского отдела Русского географического общества. На этом документе мы видим, что председателем в те годы был Дмитрий Иванович Шашко, выдающийся ученый, автор великолепного труда «Агроклиматические ресурсы Якутской АСР». Вот. Также Павел Иванович Мельников с 1927 года был членом Коммунистической партии, о чем свидетельствуют его документы. А здесь мы видим, и они защищались вот такими авторскими правами. Также здесь мы видим постановление, по которому свидетельствует, что... Вот там у нас здесь представлены фундервиты, золотоносная руда. Также занимаемся в прошлом нефтегазовый институт к нам относился. Здесь можете видеть образцы пейзажи. Можно сказать так, наиболее основные экспонаты. Вот, наиболее полно вы можете ознакомиться у нас в нашем геологическом музее имени Черского, который находится в Янце. Самоцветы, как я говорила, чароид у нас уникальное месторождение. Также вот, это первая земноводная рыба, то есть на пути эволюции. Жизнь произошла из... Вот и все время мы искали, как наше отморожение, она особое отморожение. У нас отморожение подвергается руки и ноги и заледнением ткани. Ткани превращается в лед. Вот очень длительное время мы искали, как разморозить это замерзшие конечности и спасти вот замерзшие ткани. Изобрели теплоизолирующую повязку. Должны поступить в больницу и пойти разогревание путем искусственной комы. Тогда теплопроводность и пришли, что они в течение суток не пропускают тепло. Благодаря этому происходит отогревание, конечно, изнутри, и мы полностью спасаем замороженные, конечно, без ампутации.